Здравствуйте, уважаемые подписчики, с вами менеджер компании Ультрапечи Михаил, и сегодня я хочу вам рассказать о печи Everest F7. Эта печка присутствует на рынке около года, печка зарекомендовала себя с хорошей стороны, она обладает отличными потребительскими характеристиками. Печка мощностью 7 кВт, она подходит для обогрева помещения до 140 кубических метров. Печка выполнена из чугуна. Это неоспоримое достоинство, такая печка будет служить дольше, чем железные печи. Печка небольшой массы, весит она 66 килограммов. И вот тут я бы все-таки это отнес к минусу. То есть чугун здесь тонкостенный. И такая печка, если ее эксплуатировать как основной отопительный прибор для круглогодичного проживания, скорее всего, долго не прослужит, лет 10 максимум. Если же эту печку использовать в дачный загородный домик, то тут никаких проблем, я думаю, не возникнет. Давайте поближе ознакомимся с данной печкой. Первое и главное, конечно, достоинство – это цена. Цена очень хороша. И второе достоинство – это ее дизайн. Ну и третьим достоинством можно оценить качество исполнения. Оно подтянулось, покрасочка стала темнее. К сожалению, вот я сейчас снимаю, она кажется немножко серой, на самом деле она практически черная. Очень аккуратное исполнение, очень хорошее качество, чистота литья, да. Появился вот такой вот очень интересный логотип, который, несомненно, украшает данную печь. Еще по сравнению со старой печкой, да, со старой версией, я бы сказал, что это даже ревизия практически 2.0. Вот качество отливков стало выше, нет никаких заусенцев, все замечательно, да, и теперь печка легко закрывается, а с прошлыми образцами были проблемы. И посмотрите, какой уплотнительный шнур, да, то есть герметизация у данной печи должна быть отличная, что даст хорошую регулировку, да, то есть длительное горение здесь должно работать хорошо. Из минусов, значит, отметим, да, то, что масса печки небольшая, чугун тонкостенный, то есть если вы собираетесь протапливать дом зимой, и это будет основной отопительный прибор, я бы посмотрел в сторону чуть более дорогой Бруно, да, она там весит около 120 килограмм, тут толстый чугун, и она выдержит любую практически эксплуатацию. Здесь же все-таки печечка нежная. Для дачного домика, я думаю, она прослужит очень-очень-очень долго, да, для сезонного использования отличный вариант. Вот, но не для зимы. И, пожалуй, наверное, еще один небольшой минус, да, нет заднего подключения, хотя это мало, в общем-то, кому актуально. Ну, вот. И цена 37,5 тысяч рублей. Это, конечно, это фурор для данной печки. Печка практически эллиптоидной формы, да, чем-то она даже похожа на эллиптику, ну, хотя дизайн другой, во многом более интересный. И данная печка, скажу сразу, чудесно встает в угловое расположение, то есть смотрится замечательно. Минус, у нее еще 150-й дымоход, вот это вот минус. Честно говоря, хотелось бы для бюджетной печки все-таки 120-й дымоход, чтобы в монтаже она стоила подешевле, но, к сожалению, нет. Хотя, в принципе, мне кажется, вполне вероятно, она будет неплохо работать и со 120-м дымоходом, если у него длина достаточная. Такие сметы я от конкурентов видел, но мы пока так не экспериментировали. Со 150-м ставили, работает отлично, все шикарно. Потом как-нибудь постараюсь снять рабочий вариант, заехать к заказчику и узнать его отзывы о данной печи. Несомненный фурор, рекомендуем покупки. Отличная печка.